Мы проводим сегодня рельс в связи с тем, что вот именно в вашем секторе очень повысилось число пожаров за последнее время. И с нас... возникновения пожаров. И что делать? То есть если летом будете где-то в лесу отдыхать. Службы спасения, мы проводим рейд в вашем дачном участке, так как за последнее время очень часто возникают пожары. И поэтому сейчас, вот, как видите, наступает теплое время. Ну, теплое. Вот эта листочка вам показывает правила поведения в лесу тоже. В общем, если вы будете соблюдать правила пожарной безопасности, Спасибо. это не Спасибо. приведет к беде. Еще, да. Я им развешиваю, чтобы они это, видели. Сказать основные правила пожарной безопасности. То есть вот вы когда убираете на огороде, ну и даже если вы будете сжигать, то сжигать только специально пособленных для этого места И ну, желательно, чтобы хотя бы стояло одно ведро воды, чтобы вы всегда смогли это потушить. И вот черная листовочка, это пролезли. Сегодня вместе с службой спасения у нас был проведен рейд в садоводстве, в ходе, в ходе которого работники пожарной охраны ознакомили людей с правилами пожарной безопасности.